Сегодня в зону АТО отправят два военных автомобильных транспортника. На базе крас и бронированный санитарно-эвакуационный автомобиль на базе ЗИЛ. Бронированные КРазы украинского производства для нуштатов в два раза дешевле, чем аналоги из Арабских Эмиратов. Об этом сообщил премьер-министр Украины Арсений Аценюк. По его словам, за импортную машину необходимо заплатить 3 миллиона гривен. Отечественный бронированный крас строит меньше 2 миллионов. Констатировал премьер и заявил, что заказы уже подписаны и деньги выделены. Украинская компания способна изготавливать каждую неделю минимум по одной бронированной машине. Крас на 100% украинского производства и на 100% забронированной украинской компанией ⁇ Практика ⁇ стоит почти в два раза дешевле, чем такой же крас, который мы покупали в Эмиратах. 3 миллиона гривен нам нужно платить за бронированный эмиратовский крас и миллион 800 за украинский.